ветер, потому что. Надо здесь вот эти был лишь железо. Валера, Прикрыть, чтобы ветром сильно не раздувало. Маленькая. Он в щели раздувает его. и искра, что он до палатки. Да, да. Вот эти взяли сегодня, я думал, подождут нам автобус. Наша. Александр, ну что, салат принесу? Сейчас Ирина делай там на свете. Нет. Давай не по очереди с тобой сидеть. Так садись, давай вместе. Так вот, Вика, садись. Что садиться, они кушать сейчас будут. Садиться. Я сейчас арбуз поели, потом в туалет сходить. Я сходил. Кстати, вы можете с Пашей вместе стол соединить и сесть вместе. Так, давайте втроем. Попробуем. Вика, садись.